Мы исходили из того, что нужно каждому что-то делать для своего общества. И вот таким образом мы можем дарить добро, мир и девиз нашего фестиваля «Все люди смеются на одном языке». И цель нашего фестиваля – атмосфера добра и мира в Одессе, на Украине, во всем мире. В Одессе юморину никогда не отменят. В Одессе она всегда была, есть и будет. Потому что в Одессе только она и нужна. Здесь весь синус. Как же без нее? Здесь всегда смешно было, есть и опять же будет. Наши клоуны у нас всегда веселят.